Нет. Нет. Ты будешь... Вот там диктуешь. Нет, нет. Ну на что? диктовую координаты нет. твои. Нет, чтобы я на, на кончике. Два диктуй. Так я же не тебе их диктую. Я буду так, ты говори. так, так мне нужно тебя я держать на связи. Держать на связи. Понимаешь? Понимаешь? Пока мы с тобой говорим, тебя вычисляют. Мне нужно тебя держать на связи, сейчас скажу. Еще 2 минуты, 32 секунды. Давай о чем-то за эти 2 минуты, 32 секунды поговорим. Уже 22 секунды. Ты во времени... Чувак, ты во времени потерялся? Давай, какие у тебя вопросы? Давай, какие у тебя вопросы? давай скорее, время а идет. Время раскрывали. идет. Скорее, скорее, скорее. скорее. скорее, скорее, скорее. Давай, скорее, давай. скорее. давай, давай, давай. Давай, ну, давай, давай. Посмотри. Давай, что ты я потерялся? Что давай, рассказывай что-то. Не отвлекайся. Я Соберись, сфокусируйся. Не не отда Дай! Нет. Что тебя там гоняют? Ты местный местная шестерка. Местная шестерка. Конь. Местный конь. Яйцин, яйцин, слышал! Правильно, молчи, пока а, не дали мальчик, разрешение старше разговаривать, разговаривать, молчи. Мальчик. Все, что у тебя было, Все вот мальчик. это повыпендряться этими мальчик. пассатижами, мальчик. и то забрали. Что у, у тебя еще есть, показывай. Есть шокер, который издеваться будет над, вами. Издеваться над нами. Издеваться над нами? Давай, издевайся. Давай, давай, издевайся. Ты так себя давай, будешь бить, вот, а мы будем, мы будем смеяться? Давай. Давай, Давай, бей, я сейчас со смеха да упаду со стула, со стула, будет больно. Стула, Локтем ударюсь. Давай, начинай себя бить. Давай, начинай себя бить. Ты себя бить будешь? Нет, вы ну мы раз, ж раз, через раз, экран, ты только раз себя раз, можешь раз, электрошокером шокером бить. Шокером можешь шокером друга попросить, знаешь, пусть, он он попроси, пусть он тебя бьет. Пусть а он Пацаны, у вас что? нахуй, одно полушарие мозга отказало, Одна жопа на двоих, Вот, блин, и ему нахуй. Давай. Давай, Давай обратно, отдай. Давай обратно, тебе давай. на две секунды, две дали, две подержать секунды дали подержать игрушку. Ты бы смотри в чем прикол. Ты бы куда-то вышел, где нету твоих вот этих э, старших хозяев, кто они тебе? Вот те, кто тобой погоняют, как и Шаком. Ты бы вышел, чтобы они тебя не увидели, и ты бы выпендрялся. Вот у меня электрошокер, у меня пассатижи. Начал бы себя этими пассатижами за один бок крутить, электрошокером бить. А то ты там, где стоят твои старшие, Кто они стоят, тебя обсырают. Старшие, ты жунизил. Старшие. Тебя жунизили. Тебя ты же опозорился. Ты понимаешь, что ты в интернет попал в опозоренным? Потому что тебя рубашка Это говорит, что это Какая пиздная? Пиздная или какая? Да, да ты уже опозорился на свою Украину. Посмотрим, YouTube, посмотрим. Досмотрим, досмотрим. Я я не знаю, ты как не пока не что, что назвать это? с тобой видео. Я обычно придумываю название и говорю, и потом ты по этому названию можешь найти. Я пока что не придумал, потому что ну потому ну, потому ну, что, ну, ну пока что, ну, пока что, ну, что вообще пока пусто. Что, Но что, заходи на канал Станислав, Станислав Чумак и смотри Станислав видео Чумак. там, где ты опозорился. А Ладно, ты не сам опозорился, тебя унизили твои же друзья. Твои же друзья.

Скажи Станислав еще раз, нет. Станислав это чумак, давай я тебе напишу я даже. Этот это <связь> так срался, что, это что я <связь> хочу написать ой я не на стриме, блядь. На стриме, бери, на стриме а смотри. Что ты грустные глаза уже? Смотри, а позорник. Человек. Да, увидели какие вы клоуны. Что у тебя забрали даже пассатижи. Что тебе оружие даже не дали. Ты бы там показал, у меня калаш, у меня базука. А ты говоришь, у меня пассатижи. И через две секунды кричат, а ну собака, отдай сюда пассатижи, и забирают. Ну это ж цирк, чувак. Это ж театр просто. Вот ты опозорился. Это только стрим, чувак, а будет видео еще. Чатик, чатик, плюс чатик. Зрители, зрители э, на стриме и видео, и коми, в комментариях напишут, кто опозорился. Я же говорю, ну по глазам видно, какой то грустный. Нахуй. Смотри, смотри, как смотри, они. Как они. Будет, видео, да. Будет видео, да. Ну смотри, ну видно, как глазки забегали, губы кусаешь, облизываешь, переживаешь. Тебя уже плюсы написали, тоже ты Зайдешь, напишешь комментарий. Придумай только предложение, чтобы слов 7 было, семь 8 слов, и напишешь все, что ты думаешь об этом. 200, 200 пишет. Ты понимаешь, какой 200, 200 ты вообще, вообще позорник? Ты зашел и, пок... и всем, чем ты можешь выпендриться Это пассатижи И у тебя пассатижи даже забрали А, -а электрошокер две секунды Ты в руках держал Тебе даже электрошокер не доверяют Понимаешь, какой ты клоун? Ого, страшно, смотри, страшно смешно, смешно. Ладно, скучно Пидему дали Здравствуйте Здравствуйте. Я из Киева, Украина. А, Донецкая да, да, да область, Горовка. О, может, я вас не буду расспрашивать, если вы Украину ждете, чтобы я вас не деанонил. Да, не дай бог, вы что, какая Украина? Мы только жить начали, а вы как, про какую-то Украину. Серьезно, жить что? начали? Ну да, дороги, садики и все такое. А что, вот два видео уже видел, э Жители Мариуполя жалуются, просят у Путина помощи, говорят, что их кинули, как так? Хотите вместе посмотрим? Аж два сразу. Фейки. Это фейки. Фейки, а что не фейки? А как проверить, фейк или не фейк? Вот видео из Бучи, фейк или не фейк? Смотрите, как я проверяю, я звоню своей жене, которая mm -hmm. у меня сейчас там находится. Ну, а, ну, а позвоните есть. в Мариуполь, давайте вместе ее по послушаем. А вы уверены, что вы позвоните в Мариуполь, а не своему агенту? Нет, так вы... Сво... Она же в Мариуполе, да? Не, она, она, я же тебе сказал в Горовке. Ну, а я, а я тебе говорю про Мариуполь. Люди в а Мариуполе... За Мариуполь? Я не знаю. Мне, От... мне, мне жена... А откуда мне жена ты жена... тогда знаешь, что это фейк в Мариуполе? Ты же даже не видел этого видео в глаза. Как ты можешь Потому утверждать, что... что это фейк? Ну, я смотрю на камеры, знаете, такие есть. Вот, такие камеры на улицах стоят. Uh -huh. И вот и я, я смотрю, что делает Еще со спутника можно посмотреть, что делается. Uh -huh. Еще можно поспрашивать у людей знакомых. Ну, они могут, и, они могут обмануть, а камеры-то не обманут. Uh -huh. Понял. Вот есть, а, как они? Веб-камеры называются. По-моему, на столбах висят, знаете, где вот электрические такие столбы, висят веб-камеры. Uh -huh в центре, да даже на окраинах висят. и как вы по этим камерам видите какой уровень жизни у людей платят им пенсии, вот они жалуются что им до сих пор они стоят в очереди на восстановление жилья, им до сих пор не выдали ордера как это по камере на столбе проверить или со спутника ну, а ну чё, пока что мы с вами разговариваем то, только про инфраструктуру про, про инфраструктуру извините у меня плохо ну то без проблем и, Вообще. И, и короче именно что делается по городу mm. по городу много что делается э, дороги это садики а насчет социального обеспечения ну оно придет но чуть-чуть попозже а, оно будет вот, вот а вот таким mm -hmm. а кто и разрушил это, эти садики конечно а зачем ну они смотрите они в них прятались во-первых во-вторых, когда уже азовцы даже сваливали, они специально зачем-то их разбивали. А зачем вот зачем-то, да, зачем? Ну, вы слышали когда-нибудь про теорию выжженной земли? Это Гитлер применял. Ага. Вот они вспомнили своих предков и просто-напросто при отступлении тупо разбивали. Это вы по веб-камерам видели или со спутника? Это я... Со слов э, свидетелей видел. А я со слов свидетелей другое слышал. Ну, вот видите, у нас разные свидетели. Так вот, как мы же как мы придем к какому-то общему знаменателю? Как понять, вы врете или я вру? К общему знаменателю мы придем только путем силы. И если или вы сильнее окажетесь, или я. Но а, то есть варианта. вы понятие, вы как бы право не приемлете. Да, ну, да. Только Смотрите, сила. Уже дипломатия не работает, уже а ни право, ни дипломатия ничего не работает, только сила. Да. И, либо, Всё, либо. Все, все подходит либо... сила. Давайте исходить из права сильного. Как вы считаете? Э -э вот я постоянно от россиян такое слышал, что большие державы, самые такие э претенденты на, скажем так, лидера мира, они воюют на чужих территориях, правда? Я, я сигаретку возьму, э минутку, может? Ну давайте. А може, давайте договоримо да потом покурите, що ви скажете? Дай ну, ладно, ви нервничать будете, да. Лучше никотином немножко звузити судини, щоб голова стала трошки важкувата, ноги навпаки стали ватні. Діалогу це не допоможе, але прийняти свій стан і себе ось таким буде легше, звісно. Тому дійсно. Я вас чую, чую, чую. хлопці, хлопці, я тебе чую. Давай продовжимо розмову. Давайте. А ви ж українську мову знаєте, так? Що уші тебе, я думаю. Серйозно? Конечно. Знаєте, що таке гудз... гудзик, Гудзик? Ну, это типа пуговицы. Правильно. что же. Правильно. Аганок что такое? Это вообще закарпатское, оно не украинское. Агатунок. Агатунок? Не, не знаю. Агазда. Я тебе говорю, это карпатские слова. Карпатские? Сейчас... Да. А карпатские в каком смысле? Что значит карпатские? Там, короче, очень большая премия венгерских слов, поэтому. Ты, ты мне сейчас говоришь такие слова, которые нет в Украине. Ну, «газда», да? «газда» — это действительно запозыченное слово. Вот. Но запозыченные слова, они же как бы тоже входят. Ты можешь, ты можешь мне перевести, как с русского сказать на украинском «собутыльник»? Собутыльник? Да. Передник. Не знаю, не знаю. Но ну, это же такое слово, как бы, концепция определенная. Я тебе скажу, спивпляшник будет. Спивпляшник, сомневаюсь. Да, так вот. сомневаюсь. Так, ну, Проверь. Я, я не, не уверен, что в украинской культуре просто есть такая культура вот этого собутыльничества. Найти а, третьего, самому пить зазорно, а пить-то нужно. Это нужно придумать повод и найти двух собутыльников. Я не уверен, что вы... в Украине это имеет место быть такое. Пьют в одиночестве. Да. Ну я согласен, в принципе, от а АЦК прятаться, да, как сейчас, mm -hmm. по-любому надо. Поэтому и слово исчезло. Хорошо, что ты говоришь, что ты себя не ассоциируешь с Украиной, потому что ты, конечно, не украинец. Но ты все равно предатель. За, пред... За предательство украинского паспорта будут последствия до потолка отчасти прыгаю. Не, без проблем. Да, давай продолжим. Смотри, вот я постоянно слышу от россиян, что сильные государства воюют на чужими руками. Это что правда, на твой взгляд? Я такого не слышал. Не слышал. Ну все тогда. Вопрос снимается. Хорошо. В праве сильного, как ты считаешь, Россия сможет в этой войне получить какой-то для себя позитивный результат? Ты считаешь? Нам позитивный результат заключается в том, чтобы создать санитарную зону, ну, чтобы НАТО не достало, допустим, по Днепру или немножко дальше, даже, чтобы НАТОвское оружие не доставало... Так если вы будете ну, по Днепру, так со, с, другого, с другого берега Днепра НАТО будет? Ну, это еще не факт. Под... Объясни ну, мне, даже... как вы сделаете буферную зону, если вы сейчас буферную зону превращаете в... Хотите превратить в свою территорию, таким образом вы полностью убираете буферную зону. Вы сейчас делаете то, что Гитлер со Сталином в 1939 году делали. Мы не собираемся превращать это все в щебень или в буферную зону. А почему Мы ты говоришь делаем... «мы»? Ты тут при чем? Россияне, твои хозяева. Ты их вассал. Ты как бы... Ну, сейчас у них на обслуживании. Они используют тебя как... Почему бы тебя не использовать, правильно? Вы, выжать из тебя все, да и выкинуть. Или ты думаешь, тебе сильно в России рады? Мы с первого вопроса начнем, или вы будете все время перебегать? Не, я поправил, просто ты мы, мы, при чем тут ты к России? Молодой человек, вам одна тема, которая неудобная, и вы знаете, что вы в ней обосретесь, вы сразу перетекаете на другую тему. Так давайте с буферной зоны. Закончим. Давайте, давайте, да, давайте. Так вот, я вам объясняю. Для того, чтобы Россия создала свою безопасную зону, чтобы все, все наши границы были всегда под замком, нам нужно обеспечить их безопасность. Угу. Ну, то есть Блин, это. Ладно, Каламбур получился. На шведской но... и финской границе обеспечили безопасность. Финская, вот это такая маленькая крошечная. Ну, танк влезет. Танк влезет. Да, сможет заехать. Хватит места. В Финляндию, да, в танк один влезет. Влезет, но... влезет, да. Это, знаете, это ни о чем. А Украина. Украина. Подождите, как украина. это ни о чем? Что значит ни о чем? Ну, потому что это, ну, это странные э, шавки, понимаете. Они просто тявкать умеют только. Они, они угрозы не представляют. Так они же в НАТО как... вступили. Не они вам угрозу, а НАТО вам представляет а угрозу. А, а pal... они куда они вступили? Литва, Латвия, Эстония. Это это просто шавки, которые Но Ну тявкать, они же в НАТО. Тявкнуть. Но они же в НАТО. А Украина. Африя... Украина, это действительно... Нет, так они же НАТО. НАТО. НАТО использует территории Финляндии, Швеции, стран Балтии, чтобы, например, подойти к вашим границам. Что не так? Молодой человек, смотрите. Вот когда по польскому трактору ебать э, ракетами, э, первые двое суток орали, что... Там двое, кстати, фермеров польских погибли. Э, первые сутки орали, что это самое нападение на страну НАТО. И mm -hmm. ничего не случилось. Просто НАТО можно тоже. И так если такая, зачем тогда делать буферную зону, если для вас НАТО не угроза и НАТО ничего не будет делать? С той стороны, потому что там хорошо все защищено. Они, они сами. А то есть НАТО там, оно другое, чем здесь. Тут другое НАТО, какое-то немножко НАТО? другое. Да? А понял. Я не знал просто. Понял. Вы... А что а... вот, смотрите, НАТО, например, НАТО, ну вот. Э Россия будет оттеснена до границ 91 -го года, и НАТО в Украине не было, но теперь НАТО будет. Теперь НАТО будет в Украине, и что НАТО дальше будет делать? Что НАТО хочет от России, вот мне интересно. Во-первых, когда? Позавчера. Позавчера Столдберг сказал, лет 50, может быть, нужно Украине, чтобы попасть в НАТО. А ну, зачем 50... тогда вы напали на Украину, если Украина не собиралась в НАТО и только через 50 лет будет вступать? А кто, кто вам сказал, что на Украину кто-то нападал? А, да, 150 стран об этом говорят. А еще глаза говорят, уши об этом говорят. Я ракеты ну, пару раз видел своими глазами, ушами слышу их очень часто. Я, вот. я десятки, Бучу я... ездил, видел, она вся раз, разрушена россиянами. А двухмесячную чайной ложкой... Из... Это я слышал, слышал. Ну, нет, ну, это вы сказали. Немножко. А, то есть вы хотите сказать, что Россия не нападала на Украину? Нет, конечно. Она ответные меры приняла? Нет, но она напала. Нет, нет. Смотрите. Не, подождите, напал. что значит нет? Ну что значит нет? А, о чем мы с вами будем разговаривать? Вы сейчас будете на белое говорить черное и говорить, что земля плоская и небо гвоздями прибито, точнее солнце к небу гвоздями прибито. Ну подождите. Мы же с вами не лезем в юриспруденцию, мы с вами обсуждаем, вы сказали, право сильного. Мы обсуждаем, кто же ж тут сильный, кто что тут слабый и кто за это все будет отвечать. Но вы сейчас говорите, что Россия на Украину не нападала. А оккупированные территории, а вписанные территории в Конституцию России, это как? Давайте все по полочкам, -по так сказать. По Давайте, ну, вот я хочу от вас услышать, ну как бы адекватно, какой-то вменяемый вменяемый ответ. Что значит Россия не нападала на Украину? Как это? Возможно, вы слышали про 52 вторую статью Организации ООН. Возможно, вы а что там в про... статье ООН? Расскажите 52 й статье. Интересно. Каждый, каждый народ имеет право на свою самоорганизацию. Хорошо. Свой... А, а при чем тут то, что Россия напала на Украину? Так вот смотрите Я жил в Горовке. Подождите, подождите, стойте. Вот самое интересное ну, что. Ну, вы ну, меня ну, вы ну, меня ну. почти сейчас подловили. Никакого ж права не существует. Зачем вы ссылаетесь на 52 вторую статью ООН? У нас, вот... у нас же право сильного, у нас же право сильного. Россия силой зашла в Украину. Давайте это обсуждать. Зачем вы он вспоминаете? Он к вам никакого отношения не имеет. Так мы и тем и тем мы двумя правами пользуемся: и правом силы и, и правами общепринятыми. Общепринятыми правами вы не пользуетесь, потому что по международному праву вы, вы военные преступники. Ну а я мы так не считаем и что? У нас так, раз, значит, нет. вы отвергаете право как таковое. Вообще, как мы можем быть преступниками, если напали на нас? Где на вас напали? Прочитайте, пожалуйста, вы евро. Блин. Ну, помните, у нас еврочиновники приезжали наблюдать. Евро наблюдать А, у нас вы... уже? Не, не у нас. У вас никто никуда ничего не приезжал. Не, я имею в виду на линию. Вы, вы серый Манкурт. Только куда к вам приезжал, да фактов дойти не хочешь, какие факты? Ты говоришь, что Россия не нападала на Украину. Ты говоришь, что Украина напала на Россию. Ты говоришь, что права не существует, потом ссылаешься на каких-то Евронаблюдателей и ООН. Ну, что с тобой? Ты говоришь, что Россия э, делает все, чтобы э, сделать буферную зону между НАТО и собой, потому что НАТО это опасность. Украина хотела вступить в НАТО. Потом оказывается, что Украина может вступить только через 50 лет, а Финляндия и Швеция и страны Балтии уже вступили, но они не есть для вас угрозой. Ну, поду... ну ты ж абсолютную чушь, как с тобой разговаривать? Ну, ты как бы словами пользуешься, но ты из этих слов лепишь какую-то фигню полную. Ну, я же с тобой пытаюсь серьезно поговорить. Ты мне сказал, я не. Ну, право отвергаем. Отвергаем право. Ну так зачем ты вон теперь лезешь? Теперь смотри, какая ситуация: Россия залезла в Украину. Не, не, не. И теперь не такая. весь мир получил просто карт-бланш на то, чтобы месяц. эту Россию Я загнать назад по в свою грязную черную Все дыру. И тебя по тоже с ней и утянет. Идет, Но там в, в дыре тебе будет и плохо, эту, потому блядь, что ты для нас предатель, сказать, и для оно, них оно ты предатель. А никогда в жизни не, это само не остановится, оно, потому что ему надо жрать. Нет, НАТО не остановится? Оно так оно же играть, Украину через было, 50 лет только будет или поглощать какие-то слова. Алло, алло, ты мелешь вот фигню. На это, вопрос. Это на кого-то ну, другого я тебе, рассчитано. Я выключил, может а. для своих зрителей. Это на ко кого-то другого рассчитано. Так ну, вот, о, чем ты, за... о, чем ты, о чем ты говоришь? Ты, если ты выключил звук, так о чем говорить? Я говорю, заткнешься, поговорим дальше. Ты так, со мной не ну, говори. мне, ну, мне стыдно перед собой тебя слушать, понимаешь? Ну, ты четыре ты, ты, ты четыре это... раза, ты четыре раза переобулся. Ты четыре раза переобулся. С твоего рта в одном предложении вылетают контроверсивные утверждения. Давай, я хочу разговаривать, так я буду искать человека, у которого в голове хоть что-то есть. Я постоянно, аккуратно и плавно и лагидно пытаюсь тебя вернуть в русло. У тебя-то в самом голове что-то есть? Есть. Ты винегрет сделал слов, да и все, и просто запиздуешь своего собеседника. Смотри, і я твое лицо записал и твои читатели довольно бы, мне кажется, или зрители. Я твое лицо записав. Всего будет досить. Текст.